Здрасте. Привет. Как у вас дела? Нормально, ты из какого города? Аул тахтамукай. Как еще раз? Аул тахтамукай. Это, это что такое? Переведи на русский, пожалуйста. Аул. Аул, тахтамукай. да. Аул. А где? Где это? Где? Какая страна? Давай. Страна Россия, Республика Адыгея. А, в Адыгее есть Аул Тахтамукай, да? А, да. Аул Тахтамукай звучит так поэтично, прямо. Слушай, а и что ты в ауле делаешь в Да ничего, живу просто. В ауле в ты живешь? Ну да, кос посу. а а не ослиц? Не, кос. А, кос именно посеешь в ауле в да? У нас ферма своя, там делаем молоко, сырок там. Ну а ты что, серьезно? Слушай, а ты да. а ты русский по национальности? Нет. А кто? Кабардинец. А, ты кабардинец? О, круто. У ну, тебя так по внешнему виду ну, никак не отличишь от русского. такая не знаю, как мы все такие. Не, ну смотри, большинство народов Северного Кавказа все-таки, например, там чеченец, дагестанец, ну там тот, тот же самый там. Ну, короче, я не хотя, слушай. видишь, тебя вот, ну, я бы, например, не отличил. Да это я просто побрился. У меня операция завтра. Я буду просто подтяжку лица делать. Подтяжку лица зачем? Да, ну, не нравится ли, по-моему. Интересно, блин. А что, ну, да. а что ты будешь подтягивать на лице? Ну, щеки, там, скулы, губы поменяю немножко. Может, губы уколю. А зачем? Ну, чтобы коннект, коннект с контентом вести. С женщинами? Чтобы кон коннект вести. Ну, сначала контент буду вести, потом, может, какие-нибудь цепочки клюнуть буду с ними вести что-нибудь. А, ты по женщинам вообще, да? Да я вообще би. А, ты би? Ну да. Понятно. Ладно, давай, удачи тебе в операции. Давай, спасибо. Пока. У меня сразу закралось подозрение, что чувак, причем в молодом возрасте, будет себе губы делать. Я вообще никогда не слышал, чтобы мужчина делал губы, но, правда, ну, в его случае, может быть, делают. Вот, ну, это его личное дело, там, Бион или Си, BBC, вот, но так, Довольно забавно. И, и не боится он, слушай, в России живет и не боится говорить о том, что он бит.